Вера и Поля. И сегодня мы, для вас снимаем, как кататься на паниборде. Если кто не знает, то вы можете посмотреть мое прошлое видео, то, что мне пришел паниборд. И если это видео смотрит Ульяна, то пускай она знает, то, что у меня теперь есть паниборд. И мы сможем покататься. И первое, то, что нам нужно сделать, это выбрать нашу опорную ногу. Ее можно выбрать вот так вот, То есть упасть, и на какую ногу вы первую обопретесь, та и будет у вас опорная, неподвижная. Нужно обязательно завязывать шнурки. И выбирать обувь нужно либо кеды, либо слепоны, либо какие-нибудь кроссовки, потому что они более, более удобные. А ни в коем случае не сладкие. Вот. Первое, то, что нам нужно сделать, Коля, подойди ко мне. Это мы видим тут четыре гвоздика, два верхних и два нижних. То есть нам нужно закрыть нижние и о, подойти притык к верхним. И теперь нам нужно просто постоять на, на паниборде и почувствовать его. Вот. И потом мы можем толкаться. Нужно сделать чуть-чуть, маленький вообще толчок. И посмотреть, как наш будет действовать. Если вы хотите вернуть, то перенесите вверх. Вот так. На ту сторону... До в... машины? Которую вы хотите... Что ты вес, который Вот так. Ну, ты в, в правую сторону. Какие, вера вообще круто. Вера, <laughs> выйти собаки. Давай. Ну все, я уже снимаю. А, э, и вот еще то, что вам нужно знать, когда вы переходите дорогу, вы должны взять вот так паниборд и нести его. Все понятно. Также, э, как поднять паниборд. Можно вот таким вот образом, на, нажав на вот эту штучку, которая поднимается вверх. И отличие паниборда от скейтборда в том, что у скейтборда два конца так закручены, а у паниборда только один, и он меньше, и маневреннее. Также как сойтись с панибордом? Первый, и по-моему, мнению, не самый... Это вот так вот. Это я, так сказать. Вот так вот, просто вот так. И потом догнать свой панель. Также многие тормозят вот так вот. Вот так то есть. Но вы так сотрете себе всю опыт. Поэтому я не считаю, что это лучше. Также я могу вас научить трюкам. Вере нужно пойти на травку, потому что она боится упасть. Ну, упасть-то тоже можно ведь. И делая трюк... Да, если вы будете первый раз делать, лучше на травке сделать. Да. Но я не первый раз делаю, я просто так показываю. И это чё, я хотела сказать. Ну, и тем самым вы можете тупо выпендриться перед друзьями. Так. Как делать это, Вера? Э, да. Что нужно сделать для первого трюка? То есть это один и тот же трюк, только его разновидности. Я покажу две разновидности, которые я знаю. Первое, то, что нужно сделать, это положить пенниборд. Потом нужно положить его себе вот так на носки, чтобы они плотно соприкасались друг с другом. Теперь отойди, Поля, и я буду прыгать. Нужно прыгнуть совсем чуть-чуть. У меня может сейчас, конечно, не получится. Но я не знаю лучше. В этот раз не получилось. Вера стесняется. Ну ладно, и что? Я же на траве, ничего не случилось. Так что не расстраивайтесь. Не получилось, но я тоже не получилось. Попробуйте еще раз. Не получилось? Ну и ладно, просто забейте на это. Вот. Попробуем чуть-чуть попозже. Да. Так что просто смотрите, как таются нубы. Если взять нубы, это такие королевские королевы отлично катается. Пошли кататься. Нет, пошли туда. Вера пошли туда. Я говорю пошли туда. Я говорю, пошли, туда. пошли там. Пошли там. Поле просто возле помоек? Это не а я решила. Пойдем мы там, там даже а есть сюда эти светофор. Нет. Итак, мы едем на место, где Вера будет кататься. Да, Вера наступила в лужу. И наступила на паниборд, потому что он грязный. Что ты снимаешь, позорище? Поля, выключай! Я снимаю всю Две правду. Ну все, давай. Да, Вера, блин, потом... об уравушку. Кто-то поймет. Он сейчас еще зеленый станет в травке, Вера. Ну, в общем. Вот так вот вы его почистите. Да, Вера? Нет. Очень... Вера ничего нет. Мы Ой, верни. Ой, да точно забыла. Вот. И мы сейчас... Сейчас. На такой вот. штучке. Не знаю, что это. Нет, тут нет, даже знак Нормальная вот, дорога? Отсюда. Мы переходим дорогу, как я сказала. офор а ну да ну ладно ничего страшного у нас тоже в городе не везде есть светофор маленький да, да. так и надо было да, мы показали вам как не надо, надо делать, делать. разметочки Вера давай так и, так и надо было ничего не сделалось хотя если вы видите камни нафиг их бросайте просто они угробят 2500 или 10 тысяч сколько там у вас у меня ни 5 круизят 25 дюймов Пойдем туда, Вера. Пойдем на набережную. Вот она тут что совсем не нормально. Три шага, Вера.